Что такое? Считайте, что я перевожу. Сатиричка, сатиричка. Что я там тянешь вот эти приколы. Да, вот областную милицию, полицию. Потому что сегодня завершился суд над Ивашенко. Ему, это пастор предохранил, этот суд этот тянулся пять лет. Вот наконец-то сегодня ему вынесли приговор в апелляционном суде. Да, и у нас есть такое подозрение, поскольку как, сидеть то да, он не явился на вынесение приговора, и поскольку он склонен к тому, что он может убежать, мы решили написать заявление и сюда вот подать в областную полицию, чтобы они приняли, может быть, какие-то меры. Э, Татьяна. Мы проходили по этому делу как свидетели. Мы все знаем. В курсе всего. Да, где-то изнутри. А вот сейчас... Да, она уже Хотелось бы думать про... Да, за да, то, что раз более СМИ есть. Теперь у них будет это решать заявление, если что, произойдет то, о чем мы, как мы думаем, то, ну, в принципе, я не должна как этом, вот, за это отвечать. Потому что в сказали, что они не имеют никаких полномочий задержать его, куда-то подать сведения, чтобы его остановили, задержали. Мы решили прийти сюда. Спасибо. Так, а что? Больше ни у кого? Степан, скажите, пожалуйста, можете рассказать, вот как вы вообще оцениваете ситуацию с тем, что... Лучше развернулся Моя норма. Тем, что прокуратура несколько раз все собиралась пересматривать, несколько раз его обжаловала, просила ему больше срок. Вот мы так оцениваем, что а там какой-то договорняк а между ними. Потому что а после ты всего ты этого ты после приговора, который мы вынесли 30, 10 лет тюрьмы, мы считаем, что вполне достаточно ему этого было. было бы. Но так как прокурор подал апелляцию, что надо больше, надо 15 лет. Это дало возможность этому процессу длиться еще два года. То есть затянули это, наказание это длится. Да, на Плюс приговор, который вынес судья, он был как-то непрофессионально написан. И Формулировка. Да, он там на русском языке был написан этот приговор. Потом э, половина девочек судья не признал, потерпевшими. Там много таких моментов было. Ну, такое впечатление, как будто бы э, судья и прокурор они сделали все, чтобы отодвинуть это вынесение окончательного приговора на еще какой-то срок. Препятствовали. Да. Препятствовали, да, тому, чтобы. Ну, ладно, это еще можно как-то понять, но невозможно понять, почему этого человека оставили на подписке уже когда было в судебном разбирательстве. Ну, они увидели, что это реально, он совершал. То есть там есть видео, 70 часов видео, где он это все и в судебном процессе участвовали органы по делам детей, и чтобы никто не подсуетился, чтобы этого человека как-то изолировать от этих детей. Ну, там, ну, принять какое-то решение, какое-то определение, чтобы он к ним не приближался. Ну, вот, если посмотреть вот через эту дорогу, да, вот через этот лесок он проводился отец движения своей цели. Через да, и, да, да, и вплоть до вчерашнего дня он там еще присутствует. То есть, в принципе, после того, как уже был приговор, он продолжал все равно... Да, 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 да. Он там продолжал проводить и, служение. То есть, он общался он не только но с потерпевшими и, детьми, да, которые и, проходят по процессу, но и с другими детками. Там детей очень много. Там где-то около 50 детей будет. Вы говорите, что половину девочек даже не признали потерпевшими. Нет. А как вы можете, вообще о количестве можно Нет, как -то, как -то? количество потерпевших ну, да. там исчисляется сотни. Но именно тех девочек, которые проходили по делу, их 13 человек. Половина? Да. И э, половина девочек, они уже как бы на момент суда были совершеннолетние, и не было э, как бы доказательств каких-то видео там, или физических доказательств, что он с ними это делал. Поэтому судья просто взял все, что девочки говорили, показывали, хотя оно не противоречило общему процессу, он отклонил. Это первый суд. Ну а второй суд принял более такое справедливое решение. И как бы, мы довольны решением, все нормально. Ну, недовольны тем, что он может выехать из города. И, как нам сказали в прокуратуре, никто ему не может помещать. Не а, насколько, насколько, говорят. Или... Мне говорят э, судья должен был вынести решение да, о том, чтобы изменить меру пресечения. Чтобы, принять, чтобы вынести такое решение, прокурор должен был подать ходатайство о том, чтобы его арестовали, ну, изменили меру пресечения. Прокурор этого не сделал. Суд решение не принял, поэтому он, э, как имеющий права гражданин Украины, может покинуть э, Мариуполь вплоть до, вплоть до того, чтобы уехать в Крым, где у него там церковь. И, э, считается, что Крым это Украина, поэтому он может туда ехать. почему ну, вот вы именно принимаете активное участие, я правильно понимаю, что вы не первый раз участвуете в таких? скажем так, в протестах. Когда-то были прихожанами был... когда в церкви. И теперь мы как бы хотим, чтобы Это... глаза у людей открылись, которые ходят в, в церковь. Да, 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 ну, ну, как бы... Мы не то что желаем этому человеку там, зла, там, чтобы его посадили, чтобы он умер в этой люди. Нет, мы желаем, чтобы осветился этот процесс, чтобы все вышло во свет. И люди, которые в этой церкви, они бы, по крайней мере, поверили уже в факту. Чтобы тайна стала я. Да, Чтобы тайная стала я. Спасибо большое.

Давайте попробуем. <с戴> да. <с戴> а это... может, вы только да, да, да. да, должны понять, что она может ошибиться, поскольку она и и возможно, не участник процесса. Это возможно ошибка. Она свое мнение выскажет. Сделайте поправку. Или, а расскажите, почему вы вообще вот, принимаете участие в протестах? Сам... <говорит> <говорит> Потому что считаю, что постановление операционного суда на сегодняшний день есть незаконно. Так как, во-первых, сам обвиняемый не участвовал в судебном заседании, он не присутствовал, он даже не явился, хотя, согласно законодательству, человек, который находится на подписке о невыезде, должен реагировать постоянно на все вызовы судебные заседания, к следователю, к прокуратуру, куда бы его вызывали. Но, тем не менее, сегодня судебных заседаний его не было. И суд своим постановлением принял такое решение отсрочить ему арест на три дня, хотя также по закону его должны были арестовать прямо в зале заседания и должны были доставить три раза, чего также не было сделано. А как вообще оцениваете вот, возможно возможность, что за эти три дня его реально арестуют, его реально ну, то есть, что жить куда вы лично как вообще? Ну, я лично считаю, что возможно его и на сегодняшний день уже нет в городе, тем более с учетом ситуации, которая на сегодняшний день у нас происходит в Украине. Человек беспрепятственно может выехать за пределы смысле, украинской территории и ничего не за не случится. Как у нас это на сегодняшний день и, В целом, вот сейчас э -э, вы верите, что пойдет вот, реакция от правоохранителей? Ну, и, ну хотелось бы все-таки верить, но если за такое время до сих пор не было никакой реакции, конечно, вера уменьшается с каждым днем уточнить вас по поводу терминов, правильно? То есть вы на данный момент не арестовали, и вот требования именно, чтобы вы арестовали. Три дня значит... ему дали отсрочку, чтобы он сам явился, я так понимаю, потому что я говорю, у меня заседания не было. И со слов тех, кто присутствовал в судебном заседании, что ему дали отсрочку три дня явиться для того, чтобы его арестовали. Ну, называется это именно арест, и там позвал у него воли, но его должны арестовать и взять под стражу сроком, который был предусмотрен в решении апелляционного суда. Все, окей, да? Спасибо большое. Я извиняюсь, абсолютно здание, лавка, лучше

Смотрите, все комментарии прислужили, можно вызвать. Давайте сейчас я же говорю, но я же да. вышел узнать, да, что он. Не возмущаюсь. Я приду, сейчас узнаю и все. Давайте. Это, давайте. Это очень резонансное Пожалуйста. дело. И мы, я хотим, мы хотим сейчас. не просто отдать бумажку, мы хотим, чтобы пришел человек, который скажет, что с, с тобой сделал прямо сегодня. Сегодня я иду. Потому я знаю, что знаю, человека, друзья, у человека друзья в крыму, и ты сбежал. Это детство, у нас. Мы уже устали за пять лет. Кто, кто мы очень быстро в бежу, куда вынесу mm -hmm. мало только состоялась yeah. кто, yeah. yeah. кто собрался я вам выдал талончик о том что заявление приняли зарегистрировали

о, ну все, можете кричать. Короче, я пришел в этом. Только туда смотрите. Педофила за решетку! Педофила за решетку! Педофила за решетку! Педофила за решетку! Ну все, отлично, спасибо.

полнорозуму и не подает в суд, и не, это дело не удалирует, то есть государство должно защитить совершенно лет. А по возрасту? С 12 лет. Бывало и раньше, там раньше, был. да, просто Вон я за семью, что одной девочки было 8, а другой лет 12. Две сестры. уже да. сестры, которые это самое скорее насколько вообще судей. сколько людей, которых нет, сколько семей просто уничтожено. Это просто ну, это нереально, насколько просто волосы дыма поднимаются. Потому что так не должно быть, во-первых. Во-вторых действительно, кто вернет э, те разрушенные семьи, тех которые, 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 выбросились, которые повесились и все, о том, что никто. И если бы я думаю так, что нас их знали бы, реально, я думаю, но ну, это просто преступление тех, кто существует, это просто преступление реально. Ну, я активист, потому что я просто, я тоже мама, я тоже, я тоже... Просто, я просто человек, и все. Просто человек, который я к этому и не могу, как можно на это смотреть равнодушно. Это мне просто видно. Да, вы говорите, ну, что это у вас были знакомые, да, да? Да, да, да. Ну как знакомые? Я бы с случайно познакомилась, кстати. Да, так сложилось, да. которая просто это реально родители, которые рассказывали. Это как бы я знала, что, но я не знала, ну, в смысле, мне было достаточно одного услышать магниту этого типа освещения. И, и все. Это меня просто согнуло в Ну, это уже не ненормальный человек. И все. А оказывается, он еще и проводит всякие служения и все остальное и так далее. И что люди просто... Когда выходили люди, просто это личное... Это мое личное наблюдение. Они стоят на остановке, они просто запуганы. Потому что он... Он батяня, понимаешь? Я видела его, что Он просто... Я, я, видела... Нет, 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 я на сцену не приходила, я просто жил, когда был когда-то фестиваль завершающий. Там, когда он ходил, он просто... Оно видно невооруженным глазом. Не, не знаю, насколько люди просто запуганы и Страшно. Это просто реально страшно. Страшно за те жизни, которые дальше. Страшно за тех и детей, и всех. У него же тоже дети? Нас, -то. Есть дети, да. Я да, не знаю. Я могу осознать, что есть дети. Это а Должно прийти. Что время. Нужно время, Что это все и как бы моя позиция очень серьезная к А когда... вы знаете? Вот честно скажу, даже правоохранители как бы они там не отреагировали. Я верю, что тайна все станет явным, явно, и что будет просто божественно.

мы хотим настойчиво просить полицию арестовать его. Сейчас нет оснований для ареста его. Вы знаете, если юридически рассматривать правильно, то раз, дело в суде. То, пройти. что полиция, я милиция в, в то время расследовала, направила в суд. На сегодняшний день судья, он принимает решение. Суд принимает решение. Суд принял решение. Я не видел решения суда, приговора, будем так говорить. Я не видел, что он там написал, но если, как с ваших слов, дал три дня на то, что органы правоохранительные органы его предоставили, или он сам должны вручить. Да. Приговор. Приговор, да. Да. У него есть время на обжалование. Но тем не менее, согласно 263 да, не статьи УПК, он обязан присутствовать в зале заседания. Приговор, что не силу, все объявили. Здесь вот собрались кто? Представители потерпевшие? Так, да, по здесь, здесь собрались, здесь свидетели собрались. ну, нет. по закону, если вы знаете, То по закону имеете... Я юрист. Да. По да. закону вы знаете, что есть сторона у нас производства, это у нас потерпевшие, могут обратиться и обжаловать это в операционном суде. То есть, есть, Пусть еще гуляет, да? Есть адвокаты, я думаю, потерпевшие тоже -то <как> имеют право обжаловать. Вот такой вопрос. Не явка на суд, будучи по подписке, не выйдет. Это нарушение участие. Это наказуемо? давайте оценку у суда. Я не имею права, вы Нет, понимаете, оценку суду сейчас, должен я, давать. Я, не к суду, я, я не к суду, суд, суда есть свои вышестоящие ставки. я обращаюсь к ним. Ну согласен. Я, это право Вы знаете, я не был на суде. и то, что вы говорите, да, ну, да, эти оценку давать должна вышестоящая стоящая инстанция суду. То есть тоже та же апелляция. Это, если какие-то процессуальные права, ну, процессуальное положение нарушено, то есть апелляция, есть прокурор, который так должен вот, написать апелляцию на это, все возражения свои изложить в апелляции. Вот мы и обратились ну, в данном случае в правоохранительный органы, в полицию. Мы обратились в правоохранительные органы в порядке 214 статьи УПК Украины. Что мы думала, говорим? Что совершено преступление. Ну, хорошо, да. И уважаем, хотим... Сейчас примут какая-то реакция произошла Вы сбежать. Я понимаю, понимаю, мы защищаем. Это дело Это дело направила правоохранительная полиция. Милиция в то время направляли, следственное управление направляли, все, что можно было. Пять лет суда. По, следствию у вас претензий нет, то, что расследовался в кратчайший срок, было направлено. Документировались все всеми возможными средствами? Нет, это... Оказалось приговор, процесс вынесения Должна быть какая-то реакция правоохранительных органов. Давайте, если вы заявление изложили... Да, заявление вот сейчас понесли, зарегистрировали. Давайте, заявление мы примем что вынесем. Если он убежит, то отвечать отвечает на да. данный момент мы пока не имеем юридической полномочий на его как бы, задержание и все остальное проведение следствия. Мы понимаем, Но мы вам сообщаем, мы вам сообщаем. Мы и обращаем, и мы и решаем, и пока пока по ему если он сейчас будет проезжать через блокпосты, выезжать из города, если сейчас будет ну пересекать не административную границу нас, с Крымом, его не остановят? У нас нет, я не, не знаю, чтобы нам приходили документы об исполнении каких-либо решений суда. Ну, он спокойно пересечет границу и бежит. У нас нет пока не поступали, я не знаю, к нам не поступали какие-либо официальные документы сюда о задержании, доставке, установлении местонахождения. Знаешь, правильно мы заявление подали, что мы предупредили да. о совершенном преступлении. Во-первых, это неизвестно. Это уже преступление, будущие подкупи скайлинг. Ну, И он уже может Ну, Давайте, если какие-то есть комментарии, то. В самом а порядке комментарии прощайся. какие? Нашел, что -то. мне дежурный сообщил, что здесь. Ну, мы просто уже ждем, Раждане, которые ждем людей, которые каким-то решением начали. суда не удовлетворены. Можно еще раз уточнить, то есть вы сейчас что принимаете заявление, да. будет дальнейшие действия? Проводим общей. рассмотрение вашего заявления а. в соответствии с действующим законодательством. А Я как ваша 10, должность? Да. Как вас звать и вашу да. должность? Заступник начальника сличива управления, беседа с ним, полковник полиции. Можно еще раз уточнить? Беседа с ним. Я полковник полиции, и. Пожалуйста, не санкционируем. извините, это... Руку, да, комментарии, хорошо, 20, пожалуйста, уже людей все есть в данном порядке. Да, спасибо. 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 Чтобы взяли заявление, да? А, это они, это... это они теперь передадут следователю, он должен внести, возможно, внести в ЕРДР. А это сложная процедура. Зачем вас вызывали? То есть, ну, сказать, она несложная, сложная. Не сложная. Если он... бы они были заинтересованы, его бы же через два часа перестали. Это все, тянется, резина тянется. Так вот такое дело. А где остальные где? Они ушли. В офис уехали. А, в офис поехали. Ну все, вот, вот пока все. А И для все. чего вызывали юриста туда? То есть как бы они подписали заявление. Вот вы вынесли корешок. А юриста для чего вызывали? То есть они не знали, как правильно подписать этот корешок? Юриста они вызывали. Ну вы вас пригласили, Юру Башкирова, потом вы туда пошли. То есть... Понятно, понятно. рассказываю. Было предложено, предложено Стефану переписать заявление, что вот, дескать, заявление написано в непонятной форме. Пришлось объяснить, что неважно в какой форме, важна суть, мы можем вообще не писать заявление, а устно заявить. То есть убедили, что не нужно переписывать его. Он согласился и... Вот для этого я ходил туда. А копию, второй экземпляра они подписали, поставили печать? Корешок, Нет, э, на втором экземпляре они должны были поставить где, печать. Где Стефан? Да, да, он, Стефан? Держите, не двигайтесь. У Стефана, и у Стефана заявление, второй экземпляр. И и это вот этот корешок ко второму пиды экземпляру прилепит и будет да. судить. Да, да, вот я же говорю да, про да, второй, второй экземпляр. Все понятно. А он, да, он еще и раз Да, второй экземпляр они поставили а печать на втором экземпляре. экземпляре? Да, не сейчас сейчас это 3 не, 3 печать, пиды, не от... корешок от... дают. Вот. Нет, корешок это отдельный документ. А печать на втором экземпляре, что я подавал. есть второй экземпляр А как? Забрать. А вы не подавали ничего? Да, не что пишут. А, что а корешок? Корешок, да. а что вы, что вы сделаете? А а том, -за есть там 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 Вот О, оно тут все, номер там есть. Там Коля, Коля там... не морочь. Ну, можно а. пойти и взять корешок. Взять тот а второй Ну, не раз там написано номер. Можно взять второй язык. Я не Хорошо. Думаю, хорошо. Достаточно корешка. Нам не интерес не в том, что не взяли. они его зарегистрировали. Газетка в таких не продают. А печать там или что-то должно быть. Под... Тут нет места для печати. Ну посмотрим, голец. Гали... Посмотрим. Надули они нас или не надо? Я думаю, что они не будут не будут. Я не думаю. Не думаю, потому что это...